1817 года немецкая армия полностью контролировала дороги между Суассоном и Шато-Тири. Эти пути сообщения были чрезвычайно важны для немецких солдат, расположившихся на Марнском выступе фронта. Опасаясь атаки врага, французы планировали вытеснить немцев из региона. Для этого они воспользовались одним из новейших и мощнейших видов оружия той войны – танками. La marche vers la rivière a été difficile dans l'obscurité. Et les fortes pluies n'ont rien arrangé. Elles ont transformé les routes en bourbiers. En regagnant ces endroits, nous avons constaté que des villages entiers avaient disparu, que des bois s'étaient volatilisés et que le paysage était devenu lunaire. Tout semblait en mouvement. Hommes, animaux et machines. C'est comme si tous savaient que la fin de la guerre approchait. En traversant le village, nous avons entendu un gramophone jouant une musique. Немцы окопались на старых позициях на высоте 60 близ Базоша. Нам надо их зачистить, чтобы перейти реку Энну и атаковать новые траншеи на гребне Нотр-Дам. Затем продолжим наступление вдоль железной дороги, чтобы взять Фин. Это вынудит немцев покинуть регион. От такого удара они не оправятся. Мы можем скоро захватить последнюю цель.
огромная потеря для нашей великой нации. Помните, солдаты, на нас рассчитывает вся Франция, вся союзная Европа. В последний раз, на штурм! Нам в подмогу прибыл гигант. Победа! Над Суассоном вновь поднят синий-бело-красный флаг. Немцы отступают за реку. И сердце подсказывает мне, что больше мы с ними не встретимся. Вся Европа возрадуется с нами. Впервые за всю войну немецкая армия потерпела сокрушительное поражение в результате внезапной, хорошо спланированной, скоординированной атаки. Победа в этой битве позволила союзникам перейти в новую фазу успешных сражений на Западном фронте, приведшую в итоге к ноябрьскому перемирию.
Адская бомбардировка. Шум. Дым. Самая жуткая канонада из тех, что я слышал. Нас накрыло дугой красного пламени, она как будто уходила за горизонт в обе стороны. Это новый тип войны, ребята. Берегитесь. Они зовут себя штурмовиками. Элита фрицев. Получили приказ. Наступление немцев не минут. Вот ваши инструкции. Окопы Блю Лайн необходимо удержать. Если нас выбьют оттуда, отойдем на ферму Вантюр, вот сюда. Если не удержимся и там, отступаем в Травси. Если они прорвутся, нужно остановить их у мельниц, иначе немцы получат прямой подход к Амьену. Мы Ого, теряем как. цель Аист. Прям так сразу, прям так резко. Это сильно. Согласен. Прям очень сильно. Значит, так. Мы теряем цель Баклан. Мы потеряли сектор. Отступайте в следующий сектор. Мы теряем цель Баклан. Мы потеряли цель Баклан.
потеряли цель Аист. Мы потеряли сектор. Мы потеряли цель Баклан. Мы потеряли цель! Надо контратаковать! Мы потеряли цель Аист. Мы потеряли сектор. Мы теряем цель Аист. Мы потеряли цель Аист.
цель Баклан. Мы захватили цель Аист. Мы потеряли цель Аист. Мы потеряли сектор. Достиг последней цели. Мы потеряли цель Баклан. Теряем цель Аист. Фрицы вытрясли из нас душу. Но эта битва не окончена. Вовсе нет. Отходим в Амьен. Окопаемся там и покажем этим слепцам, чего стоят британские солдаты. Согласен, погнали. Первые атаки Кайзершлахта прорвали линии обороны британцев, и немецкая армия направилась к Амьену. Этот важнейший железнодорожный узел, соединяющий силы союзников во Франции, и был основной целью немецкой армии. Пусть думают, будто победили. Фрицы нас, британцев, не знают. Если нас к стенке прижать, мы ж зубами глотки грызть будем. До смерти. Амьен — это же недалеко от Сома. А там каждый клочок земли нашей кровью пропитан. Такое не забывается. Теперь все на кону. Это все знают. И французы, и канадцы, и индийцы. Мы должны отстоять Амьен любой ценой. Удерживайте точку лабиринт в этих развалинах. Если потеряем эту позицию, отступим сюда, к мосту Пон-Нёв, и начнем оборону. Если не остановим их и тут, останется лишь отступить к Пляс-Лонгви. Снова прольется британская кровь, но нас ждет триумф. Цель Аист. Держим оборону, Мы
теряем цель Баклан. Заебись. Мы потеряли сектор. Мы теряем цель Баклан. На нас напали! Отбросим их! Осторожно! Снайпер! Мы потеряли цель Баклан. Мы захватили цель Аист. Мы теряем цель Аист. Мы теряем цель Аист. Мы потеряли цель Аист. Мы потеряли сектор.
теряем цель Аист. Мы потеряли цель Аист. Мы теряем цель План. Мы потеряли цель Баклан. Мы потеряли цель Сорока. Мы потеряли сектор.
достиг. Нас бьют! Надо отпор дать! Мы потеряли цель Баклан. Половина войск противника уничтожена. Потерян. Над крышами высится железный крест. Солнце заходит, а с ним уходит Европа, которую мы знали. Нам придется просить перемирия, но все козыри у них. Германия заняла Амьенский железнодорожный узел, и армия союзников во Франции оказалась разделена. Если падет и Париж, капитуляция Франции не заставит себя ждать. Обстоятельства вынудили бы Британию заключить перемирие, чтобы выиграть время для новой стратегии. Эта умозрительная ситуация, несомненно, повлияла бы на исход войны.
Tandis que nous mangions, nous avons vu des chars Schneider, Saint-Chamond et FT gravir la colline. Nous attendons l'ordre d'attaquer en les ardant au soleil. Certains ont pêché des poissons à la grenade dans les étangs voisins. Même à 100 mètres de distance, on peut voir que leurs lignes sont si bien garnies de barbelés qu'un lapin peinerait à les franchir. Les chars franchissent ces obstacles avec une aisance incroyable. On dit que le général Foch a promis la paix pour le mois d'août. Командир Фош дал нам сигнал. Наши танки совершат стремительный бросок через эти поля, чтобы захватить немецкую оборону в Шадене. Затем пройдут дальше по Суассонской дороге, чтобы взять Шато-дю-Пернан. Затем быстро выдвинемся на этот аэродром, что на пути к складам боеприпасов у Вьерзи. Железная дорога ведет в Суассон. Она позволит нам оттеснить немцев за реку Эну.
Леша. Леш, через 10 минут нам надо выходить на стрижку. Леша. Леша. Через 10 минут надо выходить на стрижку. Через 10 минут! Да ёбаный в рот, блядь. Да ебись. Класс. Вообще, блядь. Вернитесь в зону боев. Мы потеряли цель Аист. Мы захватили цель Баклан. Осталась половина наших войск. Мы потеряли цель Баклан. Мы захватили цель Аист. Твою ж мать, блин. Завоевание ада, железная стена.